Взрыв на ядерном заводе в Маркуле потряс французскую биржу. После сообщения об аварии котировки резко пошли вниз, сообщает Thomson Reuters. Падение удвоилось и составило 6%. ЧП произошло около 2 часов по московскому времени на заводе в долине реки Рона, примерно в 300 километрах от Средиземноморского побережья. При взрыве погиб 1 человек, и еще 4 были ранены. Агентство по ядерной безопасности Франции заявило, что опасности утечки радиации нет. Предприятие в Маркуле занимается переработкой ядерного топлива. Атомных реакторов на нем нет.